Кир, ты готов? Раздался у меня над ухом громкий мужской бас. Услышав зычный голос, я невольно вздрогнул. Уже который день подряд я слышу голос своего учителя, но до сих пор никак не могу к нему привыкнуть. Каждый раз вздрагиваю, словно нашкодившее дитё, а ведь я давно уже не ребенок. «Да-да, учитель», — быстро ответил я. «Я готов к обучению». Мужчина кивнул, жестом пригласил меня сесть на лавку, а сам уселся за невысоким деревянным столом, на котором стояла какая-то загадочная коробка. Табурет под хозяином дома угрожающе затрещал, и я вновь не мог не подивиться внешнему облику своего учителя. Ратмир был человеком невероятно высоким и широкоплечим. При ходьбе он едва не задевал головой потолка и едва помещался в дверях, проходя через них едва ли не бочком. Такому здоровяку не одежду шить, а на поле брани впереди всего войска топором махать. Глядя на него, часто думал я: да что там топором? Он одной пятерней мог бы завалить десяток таких парней, как я. Вот в ком мощь, так мощь. Но нет, здоровяк Ратмир не пошел на поводу у данной богами силы, а выбрал на себя более скромное ремесло портного. И не прогадал, да так в нем преуспел, что стал лучшим мастером во всем нашем герцогстве. Вот потому-то моя семья направила меня учиться именно к нему. Решение поехать учиться в такую даль далось мне нелегко. Деревня Пряха, где жил Ратмир, находилась на противоположной стороне герцогства, в дальних западных землях. Там жили другие люди, с другими правилами и другим укладом. Но меня огорчало не это. Переезд в далекие края говорил о том, что я буду нечасто возвращаться домой, ведь чем дальше чужая деревня, тем дороже будет стоить дорога до дома и обратно. Значит, я буду редко видеть своих родных, мать и отца, младшего брата и младшую сестренку. А еще я буду скучать за некоторыми своими родственниками, тетками, дядьками, племянниками и племянницами. И, конечно же, я буду очень тосковать за своими многочисленными друзьями. Все это сильно меня огорчало, но ремесло – это выбор на всю жизнь. И чем лучше ты в нем преуспеешь, чем больше в него сложить в начале, тем проще и легче тебе будет житься впоследствии. Ведь одно дело уметь шить обычные крестьянские одежды, которые защищают только от жары. Тут хлопот немного, но и немного прибытка. Другое же дело – уметь шить охотничьи костюмы, которые должны защищать не только от жары, а и от дождя, и от звериных укусов. Тут уже нужно умений побольше, но и оплатят за такую работу неплохо. И совсем другое дело – делать доспехи для воинов. Вот где пригодятся все твои навыки и умения. Ведь от того, как хорошо, а главное, правильно сшита такая одежда, зависит не только жизнь какого-то воина, а порой и твоя. Ведь те воины, для которых ты смастерил свои доспехи, могут стоять на защите и твоей родной деревни. Так вот, делать доспехи – еще более сложная работа, чем костюмы охотника. Но платят за них уже очень хорошо. Другими словами, чем лучше твои умения, чем быстрее ты ими овладеешь, тем богаче и успешнее будет твоя жизнь. Жизнь твоя и всех твоих близких. Вот поэтому, немного посовещавшись, я и принял предложение моего отца. Конечно же, Ратмир обучал меня не за даром. И, конечно же, как и подобает мастеру такой величины, он запросил изрядно. Но нужную сумму мы все-таки достали, а посему, затянув потуже свой пояс, мне лишь осталось терпеливо и усердно учиться его ремеслу. «Ну что, зеленоглазый?» Вновь обратился он ко мне. «Всю ту неделю я рассказывал тебе, в чем отличие разных кож. Воловьей от свиной, телячьей от оленьей». «Да, мастер Ратмир», — согласился я покорно. «Поэтому ты знаешь, что из какой кожи нужно тебе делать?» «Да, мастер Ратмир», — потупился я. «И ты запомнил,
комбинация каких кож дает самый лучший результат для того или иного одеяния. Да, мастер Ратмир. Поскольку твое ученичество, твое стремление и упорство мне сильно пришлись по душе, сегодня же я расскажу тебе самый важный из своих секретов. Добавил он и многозначительно глянул в мои глаза. Комплимент от Ратмира? Ого, это дорогого стоит. Вдохновленный услышанным, я весь обратился вслух. Многие невежды мнят, что качество одежды зависит лишь от ткани, из которой она пошита. Покачал головой учитель. В ответ я нахмурился, ведь именно так считалось в нашей деревне. Я же считаю, что сила одежды в нитках. Важно добавил он. В нитках? Искренне удивился я. Да. В самых обычных нитках. Не унимался я. Именно так. Кивнул уже заметно посидевший головой Ратмир. Именно в них. В нитках. Видя недоумевающее лицо своего ученика, учитель, вздохнув, продолжил. Сам посуди, что такое хорошая кожа или ткань без достойных ниток? Спросил он с умным видом. Так, обрезки. Ратмир уничтожительно махнул своей ручищей. Нитки они что? Они же не просто для красоты. Нитки, они скрепляют. Нитки сводят все воедино. Они придают целостность и общий вид одежде. Я слушал его и все еще недоумевал. Нитки? Нитки самое главное в одежде? Вот уж ни в жизнь не поверю. Ратмир снова взялся за объяснение. Вот, погляди, плохие нитки не удержат вместе даже хорошей ткани. Смекаешь? Так. Согласен? Да. Немного подумав, не смог не согласиться я. Гляди дальше. Хорошая нить может улучшить достоинство ткани. Также она сможет скрыть ее недостатки. Смекаешь? Так. Согласен? Ну... Тут я ничего возразить не мог. Я еще не дорос до таких тонкостей. Просто поверь мне. Ухмыльнулся он. И вот еще что. Достоинство всякой одежды – швы. Грубые, негодные и неподобающие швы не только натирают тело, а и стирают внутреннюю ткань. Так вот, с хорошими нитками и швы получатся прямо на загляденье. Тут я тоже не мог ему возразить. Но швы и швы, они же внутри, и их не видно. Но кто будет так тщательно к ним присматриваться? Важно лишь, чтобы одежда хорошо сидела и приносила пользу. И все. А шов, хороший или плохой, это дело десятое. Но, похоже, выходит, Ратмир считал иначе. «Просто поверь мне, что нитки – это важно», – заявил он мне самым уверенным тоном. «Потому сегодня я стану учить тебя, как делать хорошие нити, тонкие и толстые, из пряжи, из шерсти и из сухожилий. А потом я обучу тебя своему самому большому секрету – нитями с конским волосом». «Нитями с конским волосом?» – удивился я. «Но зачем конский волос в нити?» «Ну а зачем конский волос в нити?» «Даже хорошая нить быстро поддается гниению, как и человек», – глубокомысленно заметил учитель. «Конский же волос уберегает ее от этого, потому в одеждах для богачей используются только такие нити. Освоишь плетение таких нитей и считай полдороги в лавке богатых купцов ты уже прошел». Понимающе протянул я. Раз так, то так, мастеру виднее. Видя, что спор окончен, Ратмир протянул руку к заветной коробочке, вынул из нее несколько мотков пряжи, шерсти и жил, и принялся мне объяснять.
А если тебе нравятся истории, что я нахожу не по мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если не хочешь смотреть новое видео первым, не забудь про колокольчик. Всем удачи и пока-пока.